Приветствую автолюбителей и самокатчиков особенно. Занесло меня тут вечерком в краевую столицу в пробочке. Так это жесть, как в андронном коллайдере. Частицы, эти самокатчики туда-сюда, не пойми куда, откуда. У нас в станице тоже бабки на трехколесные велосипеды пересели, но они чинно едут посреди дороги, правда. Ну да ладно, будем смотреть подвесочку на грань, а то где-то что-то побрякивает. Пошатали колесо, так и так, люфтов не обнаружили. Домкрат на морду, у меня привычка под лонжерон стоит. Это с 90-х привычка, когда на гнилых машинах ездил. Под порог поставишь, может в салоне оказаться. Резинка нормал. Та сколько было у меня этих переднеприводных девятых, восьмерок. Никогда вот эти сайлентблоки не менял. Они, по-моему, вечные. Так, заглядываем в колодки. Ну, тут нормально. Походит еще. Одна больше, другая меньше, как всегда изношена. Ну, на селе колодки вообще раз в год меняют. Тормозить негде. Пыльники суппортов не рваные. Так, шаровая тоже не гуляет вроде. Да, и кто по грунтовкам часто ездит, смотрите, на обратной стороне, на внутреннем колеса грязь желательно убрать, а то бить начинает колесо. Да, диски не очень. Наконечник живой. На стойке вроде подтеков нету. Да, резинки высыхают со временем. Можно силикончиком полить. Посвежее будут. Ну, жопа легкая, можно и под порог поддампрачивать. Да вроде подшипничек не очень.
Да, шумит. О, здесь можно картошку сажать. Но тут в задней подвеске вообще никогда не сталкивался, чтобы резинки выходили из строя, так сказать. Вот эти направляющие под ключик на 7. И чтобы их открутить без проблем, маленько постучать по ним можно, но маленько. И вуаля. Вот сюда только не стучите, когда барабан снимаете, а то будет обгрызанный. Лучше вот так маленько. Ну, не катит пока. Оставлю до завтра откисать. Тем более уже вечер. Ну, завтра буду менять подшипник. А на сегодня завязываю с этим делом.